Здравствуйте, меня зовут Иван. Я являюсь администратор компании Командиал. Мы имеем в обработке 5000 гектаров. На эти гектары мы выращиваем пшеницу, ячмень, рапс, кукурузу и пшеницу. 2020 года мы купили один перезагрузчик бункер от Агритеха. И этот бункер очень хороший для нас. Мы с ним сможем экономить в каждый день один комбайн выиграем на, на, уборке 5 гектаров. Это 5 гектаров, если посчитать уборка, сколько э, проду, продолжился 10 или 14 дней, мы, мы выиграем где-то 50 или где-то 70 гектаров на, на, уборке. Мы выиграем и расходы, уменьшаем расход на комбайн. 100 литров солярка в день. Допустим, прошлый год осенью мы собрали кукурузу, 2000 тонн мы тянули из поля, потому что были, был дождь, и мы не, не смогли зайти с машинами на поле. С помощью бункера мы, мы смогли побыстрее убрать, и чтобы имели хороший урожай. Были меньше потери, и весь урожай, который нам был, мы смогли его убрать. В 2021 год мы купили второй бункер. Более новый, эффективный. И с двумя бункерами этот год мы смогли где-то выиграть на, на уборке 5 дней. Исходя из этого, этот год был очень проблематичный, были большие осадки. Эти бункера для нас были очень удобные и очень эффективные. И для всех компаний, которые работают и обрабатывают земля, мы предлагаем и даже можем рекомендовать, да, чтобы они взяли. У них должен иметь хотя бы один бункер. Один бункер, считается, на 1000 на гектаров это хватит. Если компания имеет побольше гектаров, однозначно должен иметь два или хотя бы два-три бункера. Спасибо ребятам, которые нам предлагали эти бункера. Это компания Диаске, «Диастех».